Заложим немного дров, мелко накрошенных. Так как топка здесь небольшая и печь сама вертикальная, дрова, соответственно, здесь загружаются также вертикально. Откроем поддувальную дверцу. При помощи нее здесь производится регулировка горения через колосник. Соответственно, регулировка подачи воздуха на вторичный дождик у нас уже открыта. Закроем дверцу для лучшей тяги и дадим пламени схватиться. Это заложим чуть позже.